Всем добрый вечер. Обзор объекта Onyx Deluxe, кухня-гостиная. Это у нас зона кухни, подсветка потолка, точечное освещение, трековое освещение, подсветка радиусной зоны. Здесь также этот стеллаж будет подсвечиваться. Это у нас зона ТВ, зона с инженерной доской, зона гостиной, зона с плиткой, зона кухни. Вот так это выглядит. Здесь еще будет диван, картина и диван. Вот такой объект. Будет еще люстра.